Если вы никогда не видели нашей грозы, вы никогда не поймете нас. Способностей наших безумных душ к падению на самое дно бездны, где все законы мироздания теряют свой первоначальный смысл, и стремительному взлету в запредельные высоты, где из рубиновых хвостов сгорающих комет кто-то непостижимо великий сплетает полотно реальности. Поначалу припекает ласковое, как поцелуй младенца, солнце. Время от времени солнечный свет начинают прикрывать рыхлые белые облака. Потом их становится больше, они сбиваются в компании, пока очередной порыв ветра окончательно не формирует их в огромные пеги и массивы. И они словно выманивают из-за горизонта отливающие по рваным краям сталью грозовой фронт. Вскоре мерцающую сталь прикрывают косые шторы проливных дождей. По мере своего приближения гроза начинает засасывать в себя звуки. Первыми исчезают все звуки присутствия человека. Шумы автомобильных двигателей на дороге, гул невидимых аэробусов, продирающихся сквозь тучи к аэропортам. Вслед за ними смолкает лес и замирает поле. Над головой беззвучно бурлит жуткий пепельно-желтый водоворот, постепенно сворачиваясь спиралью вокруг еще невидимого центра. Испуганно вскрикнет птица неподалеку. Пронзительно скрипнет дверной петлей ржавый флюгер, словно приоткрывая дверь для редких, но огромных капель теплого дождя. И дождь принесет с собой запах свежерасколотого камня. А потом наступит невыносимо долгая пауза. Ощущение времени появляется только когда чего-то ждешь. Чего-то самого главного, способного изменить всю жизнь раз и навсегда. И в данный момент это главное, возникшее на мгновение, в центре царящего наверху хаоса, округлый прорыв, сквозь который виден черный бездонный космос и бесконечно далекие, пульсирующие разными цветами звезды. Единственное, чего хочется тебе в этот момент по-настоящему, это разорвать себе грудь руками, вырвать еще агонирующее сердце и с диким восторженным воплем протянуть его навстречу первому удару молнии. Ты не думаешь о смерти. Тебе неведом страх и сомнение. Ты яростно хочешь стать сопричастным окружающему тебя величию. Стать частью этой неописуемой силы, созидающей и уничтожающей миры силы, стирающей грань между очевидным и воображаемым. Силы, проявляющиеся в сладковатом привкусе березового сока и мерцании сапфира, сотворенного из капли жирной венозной крови на долю секунды на время ее падения до прохладного мрамора ступеней храма. Силы, сочетающие ответственность личного выбора с импульсивным порывом разъяренной толпы самому стать этой силой, пожертвовав своей уникальностью во славу ее безумия. Все остальное так неважно, так незначимо, так оскорбительно логично для истинного понимания себя.
Нет. Если вы никогда не видели нашу грозу, вы никогда не заглянете в наши души. Ведь вы так хотите этого. Но подумайте, действительно ли вы к этому готовы?